Что делать, если вентилятор в твоем системном блоке или ноутбуке начал сильно гудеть? У тебя есть всего два варианта. Давай покажу каждый из них. Погнали! Для начала нужно добраться до самого вентилятора. После этого переворачиваем его и снимаем наклейку. Убираем резиновую заглушку и снимаем стопорное кольцо, которое держит саму крыльчатку вентилятора. Внутри очень много грязи. Я бы тоже гудел, если работал в таких условиях. Наносим смазку и начинаем собирать вентилятор в обратной последовательности. Чистим стопорное кольцо и устанавливаем его на свое место. Заглушка, наклейка и готово. Второй вариант – это замена вентилятора. Нужно делать его и в том случае, когда первый способ не помог, а вентилятор продолжает гудеть. Или в случае, когда у нас пластиковая заглушка вместо резиновой. В этом случае смазать его тоже можно, но лучше заменить вентилятор. Удачи!